Гекко и Храпозавр. Ждешь кукольного спектакля, Грег? Да! Как тебе моя марионетка? Ха-ха! Смотрите, Грег играет в куклы. Это не кукла, это марионетка. Какая разница? Чем пахнет? Похоже, в кафе испекли печенье. Ням-ням. Не обижайся на Кэмерона, Грег. Давай займем свободные места. Да! Что? Марионетки пропали! Пропали? Простите, дети, я не смогу показать вам кукольный спектакль. Нет! Мотыльки, здесь побывала лунная девочка. Герои в масках спешат помочь. Вперед, герои! Это наша ночь! На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния пора остановить. Амая превращается... Валет! Грег превращается... В Гекко! А Конор... Кэтбоя! Герои в масках! Давайте найдем марионеток. Все в Кэтмобиль! Что это было? Оно исчезло! Танцуй, кукла, танцуй! Я нашел марионеток! Стой! Нам нужно выяснить, что мы видели по дороге сюда. Вы разбирайтесь с этим, а я останусь здесь и присмотрю за марионетками. То есть остановлю лунную девочку. Супер камуфляж Гекко. Ну и ну! Это Кэмерон! Да, похоже, он спит. Он спит и гуляет по городу во сне. Нужно отвезти его в кровать. Да, но нельзя использовать суперсилу и лететь с ним домой. Иначе он может проснуться и испугаться. Верни этих марионеток, лунная девочка. Ну уж нет, ящерица! Мотыльки, покажите, на что вы способны! Эй, это не смешно. Нет, смешно! Это лучший кукольный спектакль в мире! О, что? О! Как тебе это, змееныш? Итак, вот мой план. Гекко? Гекко, все в порядке? Да, заберите марионеток. Герои в масках идут на помощь. Кошачья суперскорость. Взять их, мотыльки! Совиные крылья. Мотыльки, что вы делаете? Молодцы, герои в масках. Марионетки целы? Да, но теперь нужно найти Кэмерона. Ему нужна наша помощь. Кто такой Кэмерон? Но нам нужно срочно вернуть марионеток. Что Кэмерон здесь делает? Кто такой Кэмерон? Он ходит во сне. Кто такой Кэмерон? Нужно доставить его домой. Да, сначала поможем ему, потом заберем марионеток. Кто такой Кэмерон? Из него получится отличная кукла. Она его сейчас разбудит. Остановим ее. Не нужно бросать кукол на землю. Какие же они красивые. Вот так марионетки. Потанцуйте и помашите моим друзьям. Отойди, лунная девочка. Нельзя будить лунатиков. Я не хочу его будить. Я хочу поиграть с ним. Иди к лунной девочке, кукла. Нет! Уйди с дороги! Гекко, отложи марионеток. Ты нам нужен. Сейчас приду, ребята. Идем, марионетки. Я должен помочь своим друзьям. Теперь он мой.
суперкрылья. Кошачий суперпрыжок! Попался, смешной мальчик. Вот так, сидите здесь. Вам будет удобно. Я уже иду. Посмотрите, он выглядит как гуляющий динозавр. Храпящий динозавр. Я буду называть его храпозавр. Ого, лунная девочка отлично управляет им, как марионеткой. Гекко, нам нужно забрать лунный магнит, но нельзя будить Кэмерона. Он не попал бы в беду, если бы ты не возился с этими марионетками. Ты с нами, Гекко? Да, конечно, прости. Итак, готовы герои в масках? Совиные крылья? Что? Убирайтесь, мотыльки! Мой лунный магнит! А ну отдай! Ладно, Кэмерон, отправим тебя в постель. Так, как эта штука работает? А! Гекко, что ты делаешь? Пытаюсь помочь Кэмерону. Как тебе? Я большой храпозавр. Я топаю домой спать. Ну же, сюда! Ой, прости, сюда! Гекко! Может, хватит уже? Нет, все хорошо. Теперь я могу управлять Кэмероном. Отпусти меня, кот! Не могу удержать! Гекко, хватит изображать из себя кукловода. Можешь ему Да навредить! ничего, Кэмерон в безопасности. Бежим за ним! Ну ничего себе! Не думаю, что он в безопасности. Мне его не остановить. Если он упадет, то будет очень неприятно. Да уж, и тогда он точно проснется. Я попробую опустить его. Оу. О, дело плохо. Мне не подобраться. Дрожащие перья. О, это все из-за меня. Если бы я не игрался с ним, Кэмерон был бы уже в своей кровати. Успокойся, Гекко, но мы должны ему помочь. Возьми это! Настало время героев! Супермускулы Гекко! Я его поймал! Мотыльки, верните мой лунный магнит. Сюда, храпозавр. Вот так, сюда. Ой-ой! Не могу до него достать. Как нам его опустить? Отойдите от него, он мой! Сюда! Ну же, ребята, давайте уложим Кэмерона в постель. Знаю! Пусть он идет по запаху! Кэмерон всегда идет туда, где вкусно пахнет, помните? Печенье! Кошачья суперскорость! Печенье, да! Попался! Теперь ты моя кукла! Нет, он мой! Нет, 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 нет!
ждите, скоро я верну свой лунный магнит. Давай, забери его. А ну верни мой лунный магнит! Я спрятал ее лунный магнит так хорошо, что она не скоро его найдет. А теперь давайте доставим храпозавра в кровать. Герои в масках, вот эта ночь! Ой, простите, больше отвлекаться не буду. Мы снова всем смогли помочь! Привет, Кэмерон! Что делаешь? Ничего, то есть, вообще это сложновато. Да, но я могу тебя научить. Посмотри, так он гуляет. Да ну, тут пахнет вкусным печеньем.